Ви дивитесь програму Солодке Побачення, і я ваша постійна телеведуча Анна Вовк. І сьогодні перший конкурс у наших дівчат буде проходити на тренувальній площадці школи Форсаж 21. А поки ви, шановні телеглядачі, будете знайомитися з нашими дівчатами, я поспілкуюся з представником школи Форсаж 21 щодо нашого першого завдання у дівчат. Всім привіт! Мене звати Даріна, мені 18. років. Я пришла на эту передачу для того, чтобы найти своего любимого. Я жду тебя. Всем привет, меня зовут Настя, мне 16 лет. Увлекаюсь спортом, особенно боксом. Свободное время уделяю общению с друзьями. Еще уделяю свободное время модельному агентству Ангелс DC. Я пришла на эту передачу, чтобы найти свою любовь. Здравствуйте, приветствую, друзья! Настюша зовут меня. Реда мне 17 лет. Привычек вредных нет. Прийшла сюди, щоб знайти свою вторую парі. Меня зовут Налівайка Марія. От проєкту жду цікавих знайомий і ярких впечатлений. Добрий день Сергій. По-перше, я хочу привітати школу форсаж 21 з ювілеєм і подарувати вам ось цей подарунок. Огромне спасибо. Я рад, що ваша організація солодке побачення. всегда думает о автошколе Форсаж 21 и помнит это. Собственно, и перейдем к конкурсу. Вы сегодня привезли нам четырех девчонок, а мы подготовили к нашему юбилею бутылочку шампанского. И они сядут в автомобиль, мы им поровну всем нальем шампанского. И кто больше всего прольет шампанского, тот, увы, и вылетит с лодкой по Но та участница, которая вылетит с лодкой по получит 10% скидку от автошколы «Форсаж-21». А ось и наш лимузин от компании LimoVip с нашими девчатами и настав час перейти до первого конкурса. Девчонки готовы? Да! Начнем! Ну что, подведем итог? Да, настав час пиголы и пиццы. Пока. Так круто, я вся в шампанском ввелась полностью. Я впервые принимаю участие в таком конкурсе, это было что-то очень классно. Они... Анют, они охмеленные. <laughs> да. Ты видишь это? Ароматом. Ну что, Шампань. посмотрим, О. девчонки. Ну, победитель у нас есть. Так, <laughs> конкурс понравился очень. Рада, что я не разлила ни капельки, но будем да. стараться. Очень <laughs> веселый конкурс, много и позитива. Ну что, мы определили участницу, которая действительно покидается лодкой по бачине. От автошколы «Форсаж-21» 10% скидочка. Приходите, учитесь, учитесь ездить безопасно. Спасибо. Что ж, я развела достаточно таки много шампанского, но конкурс был действительно позитивный. Я получила много эмоций и получила 10% скидку. Что ж, мы вырушаем до наступного конкурса. Сергею, Тоби, дякую. Уважаемые телезрители, пользуясь моментом, хочу от всей организации «Форсаж-21» поздравить вас с Днем Автомобилиста. Пускай на вашем пути всегда горит зеленый сигнал светофора. Приходите в автошколу,